Чуть позже в Киеве случился заколот, и Аскольда зарезали язычники вещего Олега. Что случилось с киевской митрополией, неясно. Кем был Олег скандинавским викингом из будущей Швеции, как утверждает нормандская гипотеза зарождения государственности в Руси, варягом из палапских славян, лютичей, абадритов или укров, укран, и такие там были на востоке современной Германии, тем более непонятно. Поэтому, собственно, я и решил начать нашу историю с Ольги. О ней действительно гораздо больше фактов. Правда, место и дата рождения Ольги – загадка. Для всех, кроме наших невменяемых соседей, болотян, на московских болотах убеждены, будто Ольга родилась в Обскове. И точка. Россияне, я вам даже помогу, как смогу. Ваша вымышленная Ольга с малолетства числилась в Путин-Югенте, то есть в Юнармии, была членом Единой России, лучше всех разбирала автомат Калашникова на уроках НВП, служила в Псковской дивизии ВДВ и закончила свои дни на Донбассе с именем Великого Путина на устах. Или Великого Сталина. Тут непонятно. Но ничего, от нее остался военник с дырками, от бандеровских куль и еще паспорт с двухголовым петухом. Повторяю, нам неизвестны ни дата, ни место рождения Ольги. Я лично склоняюсь к тому, что она не ранее 920 года родилась в селище Плескив, Плесков Российскую мову, которая и сейчас стоит на берегу России. В тех самых краях, где тогда обитали летописные поляне, а до полян их славные предки, анты. Именно Поросье, если кто забыл, было в IV веке сердцем Анского союза. Там, на Божьей горе, у России, лежит легендарный рекс антов Бош, убитый готами. Само название «Русь» произошло от России. И я вам хочу сказать, Ольга, весьма вероятно, была из местных, стутешних, Подумайте сами, где Киев, где Псков? А вот между Киевом и Плесковым всего ничего, час с чем-то на машине. Сторонники нормандской гипотезы рисуют Игоря воинственным пришельцем, скандинавским викингом, которому, ну все ни по чем, пополам земля. Ну так тем более, в чужой стране, в стране полян, Игорю требовался крепкий тыл. А как его еще было обеспечить? если не женить бы на представительнице местной элиты. В истории полно подобных примеров.